Всем привет, с вами Кому ТВ. Сегодня я буду распаковывать вот такой самолет и мой новый спиннер. Ну что, начнем. Сейчас мы будем вот так как-нибудь отрезать, вытаскивать этот самолет. Вот. Сразу вижу, что там много деталей. Такое вот вырезать. Да, куча деталей. Головоломка. А, еще что-то есть. Так, инструкции, наверное. Так, посмотрим. Целая карта. Так, берем. Это сделали две коронки. Первое, что надо сделать, это взять щипцы. Так, а это что такое? Стекла? Секунду, смотрим. А вот это уже? А нет, это не уже. Для кабины. Так, мы берем сюда. Давай. Так, первое, что нам надо сделать, это нам надо сделать щипцы небольшие, чтобы мы могли вытаскивать небольшие болтики. Так, и вот так вот. Нужно засунуть какой-то тут синий. Как он сюда засовывается. Так вот. И Серая и деталь. желтый, и желтый. Зеленая должна быть. Он молчит, здесь написано. Вот какие получились щипцы. Так. Сейчас нужна еще вот такая деталька. Раскладываем пополам. Так вот. Все. Сейчас нам нужно распаковать окна. Нет, не так. Блин, надо посмотреть. Вот у нас все вот так. Вот так вот получился наш корпус самолета. Вот здесь надо вот так вставлять, и тогда все будет нормально. Так. Вот эту штуку. Потом берем и вот так у нас получается. Вот мы прикрепили все детальки у окон. Теперь можно ставить крылья. Конструкции пока. Так вот. Так.
Вот мы сделали уже турбину у самолета. Так он теперь сможет летать. Мгм. Вот. Так. Дальше что написано по инструкции? Нужно ставить его вниз. Вот детали. Вот я вставил под турбину поддержку, чтобы они могли стоять ровно. Сейчас буду делать кабину пилота. И вот мы уже сделали кабину пилота. Осталось вставить только одну деталь, и самолет будет почти готов. Я же в темноте никогда не сплю, мне страшно. Вот мы собрали полностью самолет. Вот скрепили, шасси поставили. Детали ненужные остались. Вот это для того, чтобы вытаскивать всякие, те, которые неровно делаем. Ну и спасибо за просмотр. С вами был канал Рома ТВ по сборке самолета. Всем спасибо, всем пока.